На конкурс дети читают стихи. Николай Шубин, 9 лет, город Нижний Новгород. Федор Иванович Тютчев, есть в осени первоначальный. Федор Тютчев, есть в осени первоначальный. Есть в осени первоначальный, короткая, но дивная пора. Весь день стоит как бы хрустальный и лучезарный вечера. Где вот есть серп гулял и падал голос, теперь уж пусто все, простор везде, лишь паутина тонкий волос блестит на праздной борозде. Пустеет воздух, птиц не слышно более, но далеко еще до первых зимних бурь. И льется чистая и теплая лазурь на отдыхающее поле.